в вашем обществе немножко как, как журналист. Потому что я веду уже, наверное, лет 10 этот сайт «Украинский лесовод», и невольно-невольно невольно читаю практически все работы, которые касаются лесного хозяйства, размещаю их, имею большую базу. И если не знаю всех вас лично, то по, по, по публикациям практически знаю всех. То есть и очень приятно мне в вашей, в вашей среде находиться. Я хочу просто эту площадку использовать для того, чтобы рассказать вам о, о лесной отрасли что она собой представляет и какие проблемы она сейчас переживает. То есть, ну прежде всего, сама лесная отрасль представляет собой продукт приспособления чисто системы, которая сложилась в условиях плановой экономики, к рынку, к свободному рынку. Ее кардинальное реформирование, которое было всем ясно еще и в 90-х, и в начале 2000-х годах, оно постоянно откладывалась и заменялась какими-то косметическими реформами. Экономические показатели были неплохими, потому что цены росли на древесину, и это создавало какую-то видимость внешнего благополучия. В управлении лесами в этот период, за годы независимости, полностью возобладал ведомственный подход. Когда центральный орган исполнительной власти, комитет, агентство, министерство раньше, оно уделяло внимание в основном хозяйственной деятельности в собственных лесах, в тех лесах, которые находились в его ведомстве, в ведомстве пользования его предприятий, а остальные проблемы его мало интересовали и откладывались на потом. То есть когда-нибудь наступит лучшее время, и мы ими займемся. По сути, само ведомство превратилось в такое автономное образование, которое имело свои хозяйственные интересы, которые отодвинули на второй план стратегические интересы государства. Оно само писало законы, само руководило хозяйственной деятельностью, само себя контролировало, имело карманную лесную науку и свои прислуживания которая должна была, в общем-то, такую благостную картинку рисовать в глазах общества и, и, и начальства самое основное. Между тем проблемами накапливались. То есть, и но ну, говорить о них было некому, потому что специалисты, которые работали в самой лесной отрасли, не имели такой возможности, это не, не приветствовалось. Можно было говорить, знаете, как о покойнике, только хорошо или, или, или никак. То есть, а специально журналистов, там, лесная наука, которая была в вузах, там, или она ушла в глобалистику, занялась диссертациями, а журналисты попытались какое-то время, особенно в конце 90-х, в начале 2000-х годов на волне этих наводнений, много было публикаций, очень острые были публикации, но потом все это не вызывало какого-то эффекта, эта волна сошла на нет, и журналистов, занимающихся лесной тематикой, становилось все меньше и меньше. Начиная с 2006 года отрасль стала разменной монетой просто-напросто в каких-то политических играх. Ее возглавляли представители разных партий и властных группировок, которые не имели в основном лесного образования и мотивов для ее реформирования. Они представляли интересы там регионалов, народников, коммунистов. Сейчас отрасль возглавляет представители свободы, но не государств, политических структур, но не государственных приходили ненадолго с какими-то своими локальными, в основном экономическими задачами. То отсутствие образования им в этом абсолютно не мешало. То есть как они Они справляются. То есть отрасль как налаженный механизм работала, и это их удовлетворяло. Она была полностью подчиняема, полностью контролируема. В начале 2011 года произошло символическое событие. То есть в ходе очередной псевдореформы комитет лесного хозяйства был переименован в Агентство лесных ресурсов. То есть здесь как бы лесное хозяйство суть которого, выращивание леса, в общем-то, она хотя бы в названии сохранялась, стало лесными ресурсами, и понятно, что вместе с переименованием проблемы леса ушли окончательно на второй план, и главным стало использование лесных ресурсов и ресурс, ресурс, ресурсный подход к, к управлению. За формирование лесной политики и разработку лесного законодательства вот с 2011 года отвечает Министерство аграрной политики, то есть уже не госагентство, а Министерство аграрной политики, которая за три года так и не сподобилось принять на работу хотя бы двух-трех специалистов, которые могли бы этим заниматься. Там просто неким этим заниматься, естественно, это пробел, и никакой стратегии и ничего бы. государстве нет практически. В развитии отрасли образовался определенный вакуум, который в условиях вот той власти очень быстро указали коррупцию. Это был новый для Украины вид централизованной схематической коррупции которая управлялась государственной Олимпой, она пронизала всю власть и, конечно, не обошла и лесную отрасль. Суть основных коррупционных схем, навязанных лесной отрасли, сводилась к проведению переговоров руководством отрасли с лицами, которые покупали древесину, в ходе которых достигалась договоренность о занижении цены на лесопродукцию, которую, которую платили государственные предприятия, я выключил это. И разница этих цен, то есть между реальной и заниженной ценой, она отправлялась на счета в офшоры, которыми руководили, которыми пользовались, вернее, имели доступ к которым доверенные представители власти. Система была такая, там технологические дрова 3 доллара должен отдать. Если это бревна, пиловочник, то 8 долларов с, с кубометра. Если это доска, 15 долларов. Если это дубовая заготовка, то 100 долларов. То есть вот такие вот, вот это было. Были у этой схематичной коррупции и другие щупальца, там навязывание ненужной продукции безвозмездно, вот это к этому относятся и те портреты, и те лесовички, и, и, и дровоколы, и частично лесные дороги, которые просто надо было делать и тоже с откатами, то есть и навязывание про, про, продавцов и поставщиков определенных услуг, и взимание платежей за эффективные услуги. В общем, этот весь этот набор был, и он как бы он исчез только недавно, вот в конце февраля. Исчез ли он еще все это? Я говорю то, что я говорю. Вы меня слушаете. То есть, как бы, создалось впечатление, что он исчез, скажем так. Вы, вы меня перебиваете, не даст сказать. И исчезли я по-настоящему, еще, еще никто сказать, сказать не может. Конечно, все это не могло не сказаться на лесном хозяйстве и лесном секторе. И мы сейчас наблюдаем явные признаки ухудшения качества лесов и ухудшения их состояния. Они проявляются просто-напросто уже в данных последовательных лесных инвентаризаций. Уменьшается площадь, особенно в полесе там, дубрав, дубовых насаждений с преобладанием дуба, значительно уменьшается, ухудшается качество поступающих в рубку насаждений, идет накопление низкосортного, порослевого, в общем-то, бросового леса, который уже стареет и практически никому не нужен, никакой ценности не представляет ни хозяйственной, ни, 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 ни природоохранной. Резко увеличился объем экспорта круглого леса. То есть Украина, которая всегда была дефицитной, стала поставщиком сырьевой придатком многих, скажем так, стран, причем сейчас в основном экспорт идет в Турцию и Китай последние вот три года. Падение уже в европейский рынок, и раньше мы работали на Европу, но это все осталось сложным. То есть падение объемов деревообработки. Есть, ну, вы знаете, что основная прибыль образуется в сфере деревообработки ну, в лесном секторе. Здесь падение после кризиса 2009 года. Не только мы не восстановились, а наоборот продолжили падение по очень, многих, по очень многих сегментах деревообрабатывающего сектора. Тенизация лесопиления. То есть, если, ну, как вам сказать, есть, я тут многим рассказывал, многие бывали на наших заседаниях, я уже об этом говорил, но есть такой показатель, видимое потребление какого-то продукта. Он, он рассчитывается очень просто. Объем производства плюс импорт и минус экспорт. Так вот у нас объем производства в прошлом 2013 году составил пиломатериалов, составил 1,5 миллионов кубометров, а объем экспорта 2,4, то есть на 800 тысяч кубометров мы больше экспортировали, чем произвели. Где эти кубометры взялись? Почему они не попали в статистику? Ну я приблизительно понимаю почему, то есть это лесопиление на частных пилорамах, это, это лесопиление того материала, которое получают фирмы действующий по контрактам, с которыми рассчитываются не живыми деньгами, там, а, допустим, а лесоматериалами, такая практика присутствует. Но все это не создает довольно-таки нездоровую обстановку. Ускоряющее техническое отставание лесного хозяйства, техническое и технологическое. Потому что вот все эти годы с лесного хозяйства практически состригалась вся прибыль. Наша рентабельность ну, как на уровне 3-4%. Это в среднем по отрасли, в лесных областях. А, допустим, Беларуси на 15-20%, во всех странах европейских, но около 20%. На, на, на рентабельность три 3% или 4% никто не работает. Вы сами знаете, легче, если вы рассматривать эту экономику, легче в банк положить. Это в любой, в любой самой такой продвинутой стране с низкими процентами. Нарастал, еще что хочу отметить, нарастает дефицит профессионалов, лесников, которые государственные которые способны вообще говорить о реформе и, и, и проводить. То есть люди за эти 20 лет были востребованы совершенно другие специалисты, послушные, исполнительные, и они представляют большинство. То есть подавляющее большинство. И сейчас, в общем-то, людей, которые настроены на реформы, которые думают, которые видят проблемы. Нет, есть люди, подчиненные. То есть их, их очень мало. То есть такой кадровый вор. По-прежнему остаются актуальными проблемами, которые вот вы все здесь занимаетесь. Это нецелевое использование земель для хозяйственного значения. Очень многие постоянно эти проблемы при пригородах городов, везде там, вот, от Николаева там, и до, это я уже про конкурсы говорю, и до Киева, и ну, везде повсеместно. Охрана и восстановление биоразнообразия, но ну, сюда и многие, это комплекс проблем, связанных и с природозаповедным фондом, и со многими, и с охотой, и со всем прочим развитием, а точнее спасением агрессивной мелиорации, тоже я благодарен, что эти работы не уходят из вида. То есть потому что сейчас, вот, ну, принял, буквально три дня назад приняла как план, план правительства по, по, реализации концепции агрессивной я посмотрел, ну и плакать хочется, то есть опять не, не это заговариваемые темы. Просто, просто забалтывание а не, ну, что-то какие-то нормативы сколько надо этих лесов на, на гектар, там, по зонам это можно разрабатывать бесконечно но проблему это абсолютно не решает добавляются новые проблемы связанные с планами ассоциации ну, вступления, ассоциирования с ЕС, вытекающими из этого задачами, то есть выработки принципиально новой стратегии ведения хозяйства проведением институциональной реформы, которая реально отделит бизнес от, от власти в лесном хозяйстве, а это, это, этого отделения так и нет, и комплексного пересмотра лесного х, хозяйства. Наш такой малоресурсный очень проект не способен взять на себя решение всех этих, всех этих задач, но мы пытаемся играть роль катализатора, который может ускорить и правильно направить процесс реформирования. В определенном мире проект становится платформой для диалога по вопросам лесной политики сформирование, формирования, которое на, начать, надо было бы начать реформу. Надо сказать, что у нас в законодательстве прописано, кто должен определять основы лесной политики, кто должен ее формировать, кто должен ее реализовать, все это ясно, кто за это ответственно. Но в лесной политики как не было, так и нет. И, и никто о ней не говорит, и никто эту стратегию не хочет обсуждать. Вот мы попытались на своих круглых столах эти вопросы поднимать и будем это продолжать делать. Какой-то какой, -то, какой -то эффект это дает, мне кажется, ну, конечно, не такой, как хотелось бы. Уже понятно, что результаты всех разговоров и обсуждений будет определяться, во-первых, общественным резонансом, это мы прямо в этом деле зависим от вас, и влиянием на лица, принимающие решения. Потому что предыдущая власть нас просто игнорировала. многие просто не приходили на круглые столы. Как знаете, Собака лает, караван мы продолжаем работать над совершенствованием лесного законодательства, концентрируя внимание на тех решения, на тех вот узловых проблемах, как решения которых нельзя откладывать. Хотя, в принципе, все, все эксперты проекта считают, что необходим комплексный пересмотр всего лесного законодательства, начиная с лесного кодекса, подзаконных актов, с определением, с изменением совершенно его структуры, содержания и так далее, и так далее. Но сделать это невозможно без, без какой-то критической массы единомышленников Верховной Рады и понимания это каким-то каким хотя бы небольшим пулом специалистов. А его этого нет, поэтому приходится делать что-то такое, что ну, надо сделать срочно, то есть быстро. Получило в последнее время развитие направления, связанное с содействием развитию деревообрабатывающего сектора. Здесь мы называем, занимаемся местными, многими вопросами, связанными и с лесной торговлей, и с планами стратегии развития. Здесь нам очень помогает Елена Середа, то есть тут, тут, ничего не скажет, потому что ну, это такое направление, благодаря ей во многом и бизнесу, газете, то, что публикует это, оно становится резонансным, успешным, мы будем его развивать, потому что, ну, это там, где видим результат. Пытаемся реагировать на вызовы времени. То есть прекрасно понимая, что если мы не справимся с коррупцией, все остальное это просто-напросто ну, трата времени или, скажем так, но ну, использование там каких-то грантовых денег без особого результата, мы занялись этой темой. Подготовили пособие, ну, сейчас будем сдавать по, по как бы противодействию коррупции, ориентированной на работу. Совсем недавно провели круглый стол, на котором было большое представительство агентства лесных ресурсов, первый раз, может быть, за многое время, на котором говорили, прямо говорили о тех проблемах, которые очень долго замалчивались, но в том числе о схемах да, о всем прочем, о том, что, о чем никогда в отрасли молчат. Молчат даже после того, как совершился революция на Майдане и так далее. Планируем эту тему развивать и очень хотели бы перевести ее в публичную плоскость, чтобы просто сделать это невозможно. Потому что, знаете как, получается так, ведь схема такая, идет пиар, что мы боремся с коррупцией, все хорошо, а Васька слушает доест. И, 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 более того, сам с трибуны вещает о том, что он самый большой борец с коррупцией. Пытаемся организовать пилотные проекты, которые связаны, ну, вот мы у нас давно рекомендации подготовлены по европейским, переходу на европейские стандарты там, ассортиментации, определение качества древесины, их надо только использовать и внедрять уже повсеместно, и с внедрением лучших технологических практик, которые используются в Европе, в практику нашего хозяйства. По всем, э, по всем направлениям есть определенные достижения, но они могли бы быть больше, если бы у нас было на протяжении реализации проекта нормальное взаимодействие с гослесагентством, нашим пар пар парtorar, пар ну, партнером. То есть, э, и очень много зависит от того, как сложатся эти взаимодействия. Пока ничего нового власти я вам сказать не могу. Ни хорошего, ни плохого. То есть, то есть я могу сказать многое, то есть фактически, но не хочу говорить. Пока ясно одно, что она готова для диалога. То есть они, по крайней мере, приходят на наши круглые столы, они отвечают на вопросы, они что-то говорят, и это уже хорошо. То есть мы считаем, что это, что это достижение, что с ними можно работать. Это значит, можно переводить их в публичную плоскость, задавать им неудобные вопросы давать им неудобные цифры и, и каким-то образом таким ну, вот, продвигать э, с, с, свои идеи. Частью нашей работы является способствование развитию коммуникации, распространению знаний. Сегодня мы подводим итог одному из мероприятий этого направления, то есть э, конкурсу журналистов. Я считаю, что это, ну, это абсолютно необходимо. То есть понятно было, что проблемы выживания страны вообще, они... Ну, в, этом, в 2013 году, то есть когда мы проводили конкурсы, начиная с осени практически, когда начались эти э, проблемы с ЕВДЛ интеграцией и по настоящее время они привлекли 99% внимания журналистов, и, и очень трудно было отвлечься на что-то другое. И мы все очень благодарны вам, то есть тем, кто нашел все-таки время и смог, э, и продолжил заниматься вопросами, связанными с лесом, которые... Может быть, не так острым, но знаете, вот газ, газа не будет, и они станут вот, полный рост уже, может быть, этой зимой или этой осенью. То есть, и они очень важны. То есть здесь, ну что сказать, о, очень много среди вас людей, которые давно занимаются лесом, которые, которые начинали писать еще в конце 90-х. И мы очень благодарны им ну, Светлана Саченко, многих я могу сказать, и Ирина Федоровича. Многих мы э, хорошо знаем, хорошо, что появляются новые имена. Новые имена и, и начинают люди работать. И, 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 кстати, Елена Середа, это, конечно, не новое имя. То есть может, давно, давным-давно, она работает в области лесопромышленного комплекса. То есть мы давно взаимодействуем, мы давно, по крайней мере, читаем, читаем ее работу. Я бы отметил вот, в, этом, в этом конкурсе, во-первых, хорошо, что, что в нем приняли участие, очень ровный состав публикаций, то есть здесь не было такого лидера, какой у нас был в прошлый раз, то есть у нас в первом да. корпус, в, в конкурсе с огромным отрывом победила Ирина, а во втором Дмитрий Нам по-моему, да, если я правильно помню, да, но, но все это все было не такое, знаете, как это самое с огромным отрывом. Сейчас этого нет, то есть, конечно, мы чувствуем вот, необходимость каких-то работ где было бы взаимодействие, может быть, специалистов и журналистов. Потому что нет, нет такой аналитики, нет таких... Возможно, очень плохо то, что не хватает, не пишут. Отучились, отучили, вернее, специалистов лесных, которые всегда, знаете, как врачи, они были пишущими. Если взять так вот историю, то лесники и вообще люди, которые занимаются вот такими гуманитарными профессиями, как педагогика, лесное хозяйство, медицина, они, кроме того, что они профессионалы в своем деле, они не чужды литературного труда. И очень много и журналистов, и литераторов, допустим, до сих пор, там, и в России, и в Беларуси, много пишущих людей. То есть, и я уже не говорю о, о, о Польше. И, ну, по крайней мере, то, что я читаю. В Украине тоже так было, но за эти 20 лет просто отбили. Желание писать, и уже все молчат, никто, никто этого делать не хочет. Я поэтому хочу вот к Юле, к Олегу обратиться. Может быть, нам стоит подумать о том, чтобы на следующий год, а у нас эти конкурсы, ну пока проект будет, он еще пару лет будет, это точно, то есть и конкурсы у нас будут и ежегодными, была какая-то номинация то есть для, для, для работ специалистов, вот, или, которые пишут о лесном хозяйстве для общества. Не для, не для, там какой-то науки или для чего-то, именно по проблемам. Не пиар, который, который у нас вот выше крыши, то есть, а именно, именно проблем, То есть, э, ну, подумайте, подумайте об этом. Я, конечно, как обычно, превысил все лимиты своего времени. Да, и все, я заканчиваю. Если что, задавайте вопросы. Спасибо, Николай. Может, какие-то вопросы? стратегические интересы государственной не были очень Что связано, какие были причины Еще раз первый вопрос. Что, что стратегическое, я не понял. А, а, у нас основных нет. ваших тест выступу и проблем, то, что интересы агенций, они идут в розыск стратегическим интересам государства, в рисковом секторе. Вы так сказали, для это и правда, мы все с этим согласны. Какие интересы державы используют два Ну, я еще раз вам скажу. Я, я немножко по-другому сказал. В любом случае, групповые ведомственные интересы, они отличаются от интересов государства. Потому что ведомство работает само на себя. Оно внутри себя желает поднять свою экономику, оно желает использовать ресурсы так, как ему выгодно. И, допустим, агентство было выгодно по разным причинам, в том числе и коррупционным. На последнем отрезке его развития это использовать ресурс для того, чтобы его экспортировать. Потому что легче всего было ну, получать прибыль без, без всяких причин. Вот это нас одна из причин того, что разными путями, в том числе и правовыми, создавался дефицит сырья на лесном рынке. То есть деревообработчики не получали доступ к сырью. И мы практически легальную деревообработку посадили, то есть она уменьшила свои объемы, уменьшила и лесопиление, и производство ДСП и особенно производство там каких-то конструкций там столярных изделий. То есть все это уменьшилось в 2009 через году. Достачу сырья. Через достачу сырьевой. Через искусственную достаточность сырья, Через трудности доступа к этому сырью. То есть ценовые искусственно создаваемые и так далее. И один из вопросов, которые мы, которыми мы занимаемся, это совершенствование правил торговли. Не должно быть так, что существует агентство, какая-то структура, которая не имеет над собой какого-то контроля. А сейчас эта структура бесконтрольна. Потому что если взять, допустим, Латвию, там существует акционерное общество государственное Лесавис Латвия. То есть обязательно существует комитет, где представители различных министерств наблюдают за его деятельностью. Они получают отчеты. В Польше это делает, допустим, там лесопоставленная структура. Оно каждый год отчитывается перед Верховным Советом, или перед сеймом Польши, внимательно анализируются его экономические показатели и так далее. То есть высказываются требования общества, которым они вынуждены прислушаться. Потому что в противном случае будут приняты жесткие санкции, которые будут направлены на это. Вот в этом-то в том что государство, в чем несоответствие соответствие государственным интересам. То есть государство должно сначала определить свои интересы. В явном виде оно их не определило до сих пор. То есть поэтому, что там государство думает, я не знаю. И кто у нас государство вообще? Да, кто думает? Да, кто думает? Вот скажите мне. Поэтому мне очень трудно, я могу вам только свое мнение сказать. Что лес это многофункциональный ресурс. У него слишком много функций. То есть и социальных, экологических, это общие слова, но у них глубокий смысл. И надо по-другому организовывать лесное хозяйство, чтобы находить компромиссы и использовать все эти функции. Поэтому у нас очень масса устаревших таких законодательно закрепленных и законных механизмов вести неправильное лесное хозяйство. И с этими санитарными рубками, и с этим размещением лесосек, когда все законно, но все лесосеки прижались к дорогам и к населенным пунктам, то есть и к водным потокам, если это брать Закарпатье, по которым тренируется древесина. Это все правильно, потому что размещение лесосеки не регулируется, и лескос может сам ее разместить, а он размещает там, где ему ближе. У нас ведущий эксперта, у которого можно было брать правильное разумение об этом лесового государства. Я не знаю. Я, я не знаю. То есть я вам говорю, что у нас большой дефицит. Я, что вам, я ну, советую журналистам всем, это э, сталкивать мнение, то есть разговаривать с какими-то людьми, которые имеют одну точку зрения, и сразу же на солнышко вытаскивать чиновника гослесагентства, тех людей, которые отвечают за решение этих проблем и приводить сразу параллельно две дочки, чтобы все это было видно. Этого очень мало, так, таких, такого подхода в журналистике почему-то у нас, ну, единицы, есть единицы стратегий, но мало. Если я вот, смог ответить, я извиняюсь. Можно сказать еще какие-то слухи? Конечно.